У него не получилось просто. Он не виноват. Ай, ай, повтори. Они кричат, гитарист лучше. Поддержите его. Забей все, забей, блядь, на это, Владик, они кричат тебе. Он реально отморозок. Сколько мы, кстати, лет? Мы к вам только сколько лет вместе с ним приезжаем? Какой седьмой, восьмой? Деревянная свадьба, реально. Свою достал, смотри.